великая курица из клана Гинди. Я жалкий посланник с планеты поршневых шапочек. Прибыл, да, попросить вас. Да ей в жопу. Падаль. Жень. День. О, другое дело. И я -хо, хо дорогие друзья, и, конечно, подписчики моего канала. Я не понимаю, почему я сказал йо хо, -хо". Ну, да ладно, пропустим. И, в общем-то, сегодня второй обзор модов, и этот мод добавляет шляпы для ремонта. В общем-то, как вы уже поняли, как же добыть эти шапки? Ну, как вы уже, наверное, догадались, надо подойти к мобу, у которого есть эта шапка. Ну, как-то И убить его. И если у выживание, то у вас открывается эта шапка. А просто не буду в него переходить. И как же их взять вообще себе? Нажимаем на английскую буковочку. А еще у вас открывается немножко. Конечно, выживание у вас не будет, все шляпы вы их должны будете сами открыть. Ну, к примеру, мы выбрали эту шляпу. Ну, чудесная шляпа. Нам в башке, в башке застрял гирка. У нас крыло. Что за головам. Нормальная шляпа. Что тут такого? В общем-то, и какие есть функции в этом мой? Давайте я возьму шапку получше. Чтобы не было стыдно обозревать этот мод. Ну, давайте возьмем. Вообще играли в Скарим, да? Вот я лично играл в Скарим. Скарим это супер игра. И вообще да хотели быть в игре, Выглядит, ну, фана фанат Скарима. И вот вы можете быть в кином. Ду ду -ду И как же покрасить эту шляпу, там, что то сделать с ней. Вот вы можете ее, конечно, покрасить. Суровая, брутальная, темная шляпа темного... О боже. Давай. Давайте мы ее лучше сделаем какой-то как-то покрасивей. Ну давайте, почему бы не такой вот, да. Такая практически как была, такая если здесь. Ну вот, да, практически такая как была. И сейчас это избранные какие-то фигни. Э, это категории, которые вы можете выбрать все шапки. Ну вы почитайте, какие-то категории есть. Потом настройки. Вы можете меню перестать, если вам на их неудобно, вы можете э, сделать шапку, чтобы она была от первого или вот так вот вообще прям реалистично. Прям. Вот вы идете, шапки да и вот вы реально как бы в ней, вот, ну, как бы это реалистично, вы видите только, ну, то, что вы видели реально, в реальной жизни вы можете, то есть так идти. И это мне не подлает вы не думаете, это вы так будете ходить, да? все нормально Какая вот прикольная функция есть. Ну и также есть много есть вы будете видеть и все такое то есть вы можете если вы оденете там шапку вот такую вот трейлмит например шляпу но к сожалению ничего не будет но если вы оденете там шляпку вот эту вот шапку там то это будет прикольно да. и а к сожалению этом мод себе исчерпывает мод очень интересный прикольный ну а с вами был я